Эхель, удухи, алих. Машер, бет, ирес. Мир, дружба, счастье. Так эти слова звучат на коренных языках делегаций, которые приехали на этот фестиваль. Они стали своеобразным девизом мероприятий, собравших участников Атамани. Мы любим друг друга, и мы хотим жить под мирным небом. На Анапском подворье гостей фестиваля встречали ансамбли казачьей песни «Соловейка» и «Шумая», танцевальный коллектив «Кана», народный хор русской песни «Любава» и народный ансамбль эстрадной песни «Приморочка». На фестивале «Казачья слава» гостей Атамани встречали традиционным кубанским радушием, ярким колоритом народного праздника, который был посвящен 80-летию со дня образования Краснодарского края и 225-летию со дня высадки черноморских казаков на Таманскую землю.